Сегодня мы рассмотрим 10 лучших экскурсий по Алтайскому Марсу. Я подобрал варианты, которые позволят вам получить максимум впечатлений, наслаждаясь красотой этого удивительного региона. Информация о всех экскурсиях, актуальные акции и бонусы будут в описании под роликом. Первым идет экскурсия «Приехал на Алтай, оказался на Марсе». Максимум по Чуйскому тракту. Эта захватывающая автоэкскурсия занимает около 12 часов и обойдется вам в 12 200 рублей за человека. Вы увидите уникальные ландшафты Кызылчина и переживете незабываемые моменты, проезжая через живописные перевалы и останавливаясь на кордоне с петроглифами. Ожидайте водопад Шерлак и даже ледник Актуру. Дальше в подборке по Золотому кольцу Алтая программа на выбор. Этот однодневный тур длится около 11 часов и обойдется в 4900 рублей за человека. Вы сможете увидеть Тавдинские пещеры и восхитительный Камышлинский водопад. Кроме того, у вас будет возможность подняться на гору Синюха и насладиться панорамными видами на Катунь и озеро. Следующий формат – это «Сокровище Чимал», часть шелкового пути. Из Горно-Алтайска и Манжерока. Экскурсия длится около 8 часов и обойдется в 7200 рублей за человека. Начнете вы путешествие с Камышлинского водопада и посетите монастырь Иоанна Богослова. В пути вам встретятся красивые виды на Катунь и местные достопримечательности. Четвертая экскурсия – Телецкое озеро, легенды и были Золотого озера с прогулкой на теплоходе. За 7500 рублей вы получите возможность насладиться заповедными локациями Алтая в течение 12 часов. Это путешествие особенно интересно для любителей природы, так как вы сможете побывать у водопадов и насладиться расслабляющим временем на Катунском озере. Пятый в списке идет ваш идеальный горный Алтай. Тур-конструктор. Эта экскурсия индивидуальная и длится около 6 часов. Она обойдется в 26 тысяч рублей за экскурсию. Вы сами формируете маршрут и выбираете, что хотите увидеть. Это отличный способ провести день так, как вам хочется, включая активные приключения или спокойные прогулки. Следующий, по 5 водопадам, это экскурсия на Телецкое озеро с посещением Яйлю и прогулкой на катере. Она длится около 12 часов и обойдется в 9800 рублей. В программе посещение известных водопадов и катерная прогулка по живописному озеру с остановками, чтобы насладиться видами. Конная экскурсия на гору Чертов Палец обойдется в 5800 рублей и займет около 4 часов. Это отличная возможность насладиться природой и узнать больше о местных ландшафтах. Прогулка верхом доставит вам радость и новые ощущения. Удивительный Чимал, Арактойский мост ждет вас за 5000 рублей. Экскурсия длится около 12 часов, и вы увидите потрясающие пейзажи в окрестностях Чимальской долины, включая смотровые площадки и храм на острове Патмос. Также в списке удивительный Чимал и урочище Чеч-Кыш. Этот тур обойдется в 4100 рублей и займет около 9 часов. Посетите Козью тропку и узнайте о местных легендах, а на обратном пути попробуйте алтайский мед на пасеке. Завершает наш список трансфер аэропорт Манжерок. Это удобный способ доехать до горнолыжного курорта за 8500 рублей. Путешествие продлится около 6 часов, и вас встретят в комфортном минивэне с возможностью обсуждения экскурсии в пути. Подводя итоги, обязательно загляните в описание. Там вы найдете информацию о экскурсиях, акциях, бонусах и скидках. Не пропускайте шанс спланировать свой идеальный отдых на Алтайском Марсе.